Всем привет! С вами Литвинов Сергей, и вы на канале Мормоблог. Сегодня моя первая рыбалка в новом году, и стартовать я решил с Курьяновского сброса. Я был здесь еще 2 дня назад, и мы неплохо половили с друзьями из нашего чата. Курьяновский сброс встретил меня большим количеством рыбаков, необычно высоким для этого времени года уровнем воды и сильным западным ветром, который является самым неблагоприятным для данной локации. Я нашел место для себя на левой стороне сброса. Со мной сегодня все тот же спиннинг Black Eder Nano с тестом до 1 грамма, катушка Daiwa Fuego LT1000 со шнуром Амой 0,03 мм в диаметре. Поставил я все того же дайвера в фиолетовом цвете от Андрея Быкова с микроджиговым монтажом 0,6 грамм. Ребята, сегодня условия, конечно, для ловли совсем никудышные. Ветер прям в лицо холодный такой. На том берегу аншлаг. Там не встанешь. Здесь сильный ветер бьет слева. Вон там друзья-дончики. Тоже не встанешь. То есть рыбачить в принципе-то негде. Да, нереально. Приманка не тонет. Течение такое, что... что мама не горюй. Вода еще поднялась сантиметров на 70. Я думаю, что поймать здесь в данных условиях практически невозможно. Ух ты, практически невозможно, сказал Сергей. Витя, а у меня удар был. Было не только сложно ловить, но и записывать нормально видео. Я заранее прошу прощения за качество звука. Но сильный западный ветер выдувал не только мой шнур из воды, но и задувал мой микрофон в камере, а ветрозащиты у меня, к сожалению, нет. Ну вообще, что, у меня шнур выдувается просто. Я поэтому и жду, вот сейчас вот что долго, я всегда вот так. Временами ощущение было такое, что находишься в аэротрубе. Я заметил, что не все рыбаки сумели выдержать такой ветер в то утро, и многим даже пришлось менять место ловли. Но мы все-таки попробуем, может, хотя бы одну поймать рыбку здесь сегодня. И на этом завершить свой. Рыба, на удивление, клевала. И как только мне удавалось справиться с ветром и заглубить приманку, практически сразу следовала поклевка. Но подсечь ее было непросто. Тот же ветер с трудом давал это сделать. Дает. Вей! Есть у меня рыбка. Вот есть. Даже при таких условиях поймал. Вот она, первая рыбка в новом году. Спасибо! Это действительно были самые сложные условия ловли по направлению ветра, его силе и общей температуре воздуха. Рыбачить было очень некомфортно. От ветра невозможно было спрятаться. В то утро я как назло забыл взять с собой перчатки. И к концу рыбалки я уже практически не чувствовал кончиков пальцев. О, еще. Пока еще есть. Уже что-то ловлю. Витя! Уже что-то ловлю. Да, вот второй. Так, ну неплохо, чё. Вот такая вторая штучка. Все клюет. И теперь вот так вот. Опа! Опа! И кайфану за вас, ребята. С Новым годом!
О, чаек хороший. Это мне друг на Новый год подарил. Позаботился, так сказать, о друге. Ребята, очень полезная вещь на рыбалке. Ну, так называемый термос эгоиста. Ну, очень выручает сейчас. Ох, все, заряд сил получен. Можно попробовать еще что-нибудь поймать. Спасибо, Тоха. Век не забуду. Так, ребят, давайте попробуем перевязаться на грамм. У меня такое чувство, что должно сработать эта задумка. У меня спиннинг сам тестом до 1 грамма. Вот мы и используем максимальный его тест. Вот, поставим снова микроджиговый монтаж, чепурашка. Как-то я жаловался в одном из своих видео по поводу условий перевязывания. Могу сказать, что тогда, ребята, это были цветочки по сравнению с тем, что сейчас. Просто полный. Но, к сожалению, данный маневр сразу не привел к желаемому результату, а только увеличил количество зацепов. Однако как я уже говорил, при ловле на 1 грамм зацепов стало больше. А поклевок, на мой взгляд, меньше. Но с углублением приманки проблем уже не было. Ну вот она, 4-я рыбочка. И все. Ну это такие они. Это микростандарты. Все равно на марку. Вот никак же в руки его брать не хочется. Кошмар вообще. Стандарт, да. Ладно, давай. Была поклевка, да, сожрали. Так, ладно, я пойду попробую с той стороны. А закину, минут 10 похожу и все. На сегодня хватит. Холодно. Unreal. Я обратил внимание, что на противоположном берегу стало посвободней и решил таки попробовать узнать, как обстоят дела с клевом в этой точке. О, солнышко. Это хорошо. Солнышко это очень хорошо. Рыба здесь клевала неплохо. Правда, на тот момент мои руки уже замерзли настолько, что с трудом удерживали в руках спиннинг. Я решил, что на сегодня достаточно, и засобирался домой. А в следующий раз я для себя понял, что хорошенько подумаю, прежде чем идти сюда снова, при данном направлении ветра. Но я считаю, что мне все-таки удалось сегодня победить западный ветер курьяновского сброса. На том и спасибо. А на этом все. С вами был Литвинов Сергей, канал Мормоблог. Подписывайтесь, ставьте лайк. Всем ни хвоста, ни чешуи. Пока!